Урок литературы в 11 классе. Тема с чистого листа. Мы знаем, что существует очень много приемов интенсивного обучения в литературе, и один из них – это прием концептуализации. Что такое концепт? Существует очень много понятий и определений, но мне ближе определение Дмитрия Сергеевича Лихачева. Концепт – это смысловая концентрация, расширяет значение, оставляя возможности для сотворчества, домысливания и для эмоциональной ауры слова. Для того, чтобы понять, как работать с этим приемом на практике, хочу предложить такой пример. Эпиграф к уроку «Я болен и хочу быть здоровым» по рассказу Татьяны Толстой с чистого листа. Для начала попрошу всех встать. Давайте попробуем с вами обернуться так, чтобы зафиксировать самую дальнюю точку, до которой можно дотянуться взглядом. Запомнили точку? Хорошо. Теперь повернулись ко мне. А сейчас попробуйте еще сильнее повернуться. Посмотрите, получится ли дальше взгляд свой повернуть? Получается, да? Ребят, видите, человек всегда может расширить свои возможности. У вас была одна точка, а сейчас вы добились еще большего. Чистый лист. Это часто это прилагательное чистый. С каким существительным? Ясный, точный. Существительным. Чистый воздух. Хорошо, чистый воздух еще. Чистая вода. Чистая вода. Чистый человек. Чистый человек и чистая кожа. Чистая кожа. Чистое лицо еще. Чистые руки. Чистые руки. Чистая душа, да? Чистая одежда. Хорошо. Стой. Снег, облака, звук, душа, да? Все, что вы сказали. Совесть может быть чистая? Да. Небо? Да. А лист? Да. Если может. Очень. Почему? Может. Очень долго, да, можно перечислять существительное к этому прилагательному. Смотрите, вот что у меня получилось. Я тут написала чистая душа, чистая вода, чистая правда, чистая совесть, чистый воздух, чистый звук, чистое небо и чистый лист. А теперь усложняю задачу. Давайте попробуем образовать на базе каждого словосочетания прилагательное, которое могло бы охарактеризовать человека. Например, чистая душа. Человек какой? Прилагательный. Душевный. Душевный? Искренний, да? Добродушный, искренний. Подойдет? Еще? Чистая вода. Руки поднимаются для того, Хорошо, прозрачная вода. Очень хорошо. Да, по отношению охарактеризовать человека. Прозрачная. Так, совесть. Чистая совесть. Какой может? Еще? Нравственная совесть. Подойдет? Да. Хорошо. А чистый воздух? Свежий. Хороший, да, например? Еще чистый звук. Четкий звук. Угу. Еще какой звук? Точный. Точный. Чистый звук. То есть нефальшивый, да, можно сказать? Хорошо. Чистое небо? Безоблачное. Да, хорошо. И чистый лист? Чистый лист. Белый. А4. Хорошо. Еще? Какой чистый лист может быть? То есть со словосочетанием. Так, у меня какие примеры здесь были? Посмотрите. Чистая душа, значит благородный, да, что это? Так, чистая вода, читайте. Да? Чистая правда, значит честный человек, да? Чистая совесть, искренний. Подходит? Так, чистый воздух, свежий, мы с вами совпали. Чистый звук, не фальшивый. Чистое небо, ясное небо, да, над головой. И чистый лист, первозданный. Как вы понимаете слово первозданный? Начальная форма. Правильно, начальная форма, да? Хорошо. Теперь я вам сейчас покажу один лист. Давайте опишем вот этот чистый лист. Квадратный, прямоугольный, первозданный. Каждый. Давайте. Белый, хорошо. Чистый. Плоский. Тонкий. Плоский. Еще. Какой? Гладкий. Еще. Мягкий. Мягкий, да? Хорошо. То есть, да. Используем? Не используем. Правильно, не используем. Хорошо. Теперь, так, я вот так его скомкаю. Теперь вот какой лист? Мягкий. Он чистый? Чистый, только он какой? Мятый, помятый. Еще какой? Реформирован. Хорошо, еще? Используем.
Использованный, да? Но он чистый? Да. Но он чистый, хорошо. Теперь, пример. Так, возьму и... А вот этот лист какой? Двойной лист. Двойной? Лист в квадрате. Порванный. То есть он какой? Чистый. Чистый, но испорченный, да, получается? Чистый, но испорченный. Очень хорошо. Так, а вот этот лист какой? Чистый, но Красный. Он чистый? Да. Да. Ну, просто красный, да? Герой рассказа, некто Игнатьев, каждый день засыпает с мыслью начать день с чистого листа. Жизнь у него неблагополучна. Он болен душой. Болен его маленький сын. Измождена жена. Игнатьев ходит на какую-то работу, но она ему не нравится. Тоска повсюду ходит за героем. Мучительно болит где-то в груди живое. Поэтому герой говорит своему другу: «Больше не могу. Дошел до точки». И он решает изменить все. В его жизни появляется зыбкая, уклончивая Анастасия. Красным огнем горит ее платье. Новая любовь. Спрашивая у ребят, можно ли назвать отношения чистыми, ребята отдают свои ответы. Конечно же, эти отношения назвать чистыми нельзя. Герой мучается между двумя огнями. Именно по просьбе Анастасии Игнатьев сжигает свою рубашку, ту самую рубашку кофейного цвета, которая досталась от отца. В этой рубашке он забирает сына с роддома. Это не просто рубашка, а олицетворение связи с родом и с семьей. Да. Сжечь свои прошлые. Хорошо, а еще что осталось от этой старой рубашки? Он хочет все начать с чистого листа. Хорошо, еще. Еще. Он хочет сжечь эти воспоминания. Ваши моменты, да. Вот что вы видите, что осталось? Класс, Пепел? А что это олицетворяет? уже свет, Олицетворяет конец всего. конец чего-то и начало Нового. нового, да? Хорошо. Игнатьев как-то узнает о неком докторе, который удаляет что-то. Что не говорится в рассказе. Приняв решение, идет к врачу. До операции герой мечтает превратиться в бабочку. А было ли чудо? Герой открывает глаза, и мы видим, что он стал совсем другой. Игнатьев превратился в чудовище. Так что же удалили ему? Конечно же, душу. Рассказ заканчивается тем, что герой заходит на почту, спрашивая: «Дайте лист, просто чистый лист». Скажите, пожалуйста, а для чего он спрашивает обычный чистый лист? Давайте изобразим портрет души Игнатьева и ответим на вопрос, можно ли начать жизнь с чистого листа. Подготовим презентацию, работая в парах. А сейчас небольшая разминка, имитация дождя. Почему у нас дыра в душе Игнатьева? Потому что душа Игнатьева уже переполнилась всякими неположительными эмоциями. Ему уже не было смысла дальше жить. Вот поэтому Игнатьев хотел начать все с чистого листа. Игнатьева, то есть его душу, так скажем, и заключили его в свою тюрьму. Заточение, да? Свое заточение, ибо он каждый день повторяет одно и то же, пытается как-то начать сделать свою жизнь лучше, но у него ничего не получается. И в конце концов он остается без души. Мы изобразили душу Игнатьева в двух человеках. В первом человеке говорится, что он поджег свою рубашку, свою душу и закрыл свою душу на замок. Но все равно останется пепел, который будет как Игнатьеву. А во втором человеке мы изобразили его новую жизнь, что он начал все с чистого листа. Игнатьева, душу Игнатьева, так. Это он в начале, это он уже в конце. Вначале он не знал, что делать, как. Он был... Ты поделила на до и после, да? Очень хорошо. Он был в замешательстве.
то есть не знал, что делать. А это он после, он стал грубым, он уже как бесчувственный был. Душу Игнатьева до набега души, а после времени он стал бунтарем. Начать жизнь с чистого листа. Начать жизнь с чистого листа можно, но С с помощью людьми, которые других. постоянно жалуются, винят обстоятельства или кого-то, не стоит. Правильно. Так, просто нужно обрести силу, да? Нельзя начать жизнь с чистого листа, потому что ничего. Можно начать только с помощью иных сил. С Правильно, помощью... просто жить нужно дальше, да? Да. Нужно обрести силу и жить дальше. Так, чем вам это понравился? Чем вам этот рассказ понравился? Скажите мне, пожалуйста. Вам чему-то научил этот рассказ? Этот рассказ мне понравился своей философией, потому что этот рассказ четко отображает жизнь 21 века. У нас Игнатьева очень много, да? Взяли пример просто на одном человеке. Дальше? Еще? Вам понравился рассказ? Да, понравился. Чем понравился? Говорит о том, что нельзя, не стоит возвращаться к прошлому, нельзя винить обстоятельства. Нужно просто идти жить дальше. Нужно просто, исправляя свои ошибки, жить дальше, продолжая свою жизнь, но не особо начиная с чистого листа, просто нужно исправлять свои ошибки. Правильно. Так, значит, никогда не поздно начать все с чистого листа, да? Так, ребята, домашнее задание будет. Сочинение, запишите, пожалуйста, на тему «Можно ли начать жизнь с чистого листа?» Можно ли начать жизнь с чистого листа? Так, за урок поставлю оценки. Азиз молодец, Азизу 5, Нурайки 5, Павловы, сыну 5, Исмаилу 4 сегодня, да? Вы тоже хорошо отвечали. 4, Даниэль 4, Иван 4. Все, спасибо за урок.